Добрый день, скажут всем Шишкин лес. Может стать чудесным день и без чудес. Может стать добрее мир для людей, если станем мы немного добрее. Ой, прелестно, прелестно. Так, а это что у нас? Прелестно! Енотыч! Енотыч! Друзья мои, вы ищете Енотыча, его здесь нет, он уже ушел. Тетушка Матильда! Да, друзья мои, это я. Вот решила полюбоваться на рисунки ребят. Ну и как? Они вам нравятся? Ой, не просто понравились, а очень понравились. Я получила огромное удовольствие от просмотра. И не только от этого. Да? А чего же еще? Да. О, от того, что смогла внести посильный вклад в развешивание рисунков. Так это вы все одна развесили? Ой, ну что вы, я просто помогала Енотычу. Ой, Шунечка, смотри, Да. новые рисунки. Ой, тетушка Матильда, Да. а вы не знаете, кто их нарисовал? Конечно, знаю. Но здесь же все написано. Да? Да. А прочитайте нам, пожалуйста. Ой, с удовольствием, друзья мои. Так, с какого начнем? Да С любого. Ну, тогда начнем по порядку. Вот с этого рисунка. Да, на котором парусная лодка, да? И бабочка. Да. Это морской рисунок прислали нам из Гилфорда. Откуда? Гилфорд находится в Канаде, провинция Онтарио. И нарисовал этот рисунок мальчик Антоний. А что вот здесь написано на рисунке, а? Так, здесь написано... здравствуйте, я Антоний. Мне 7 лет, мне нравится смотреть вашу передачу. А нам, Антоний, нравится получать рисунки. Да, это точно. О, тетушка Матильда, Да. а вот тот рисунок с гоночными машинами кто нарисовал, а? Так, сейчас посмотрим. А это нарисовал Николай Спиридонов. Ой, сразу видно, Николай любит автомобили. Здорово он их нарисовал. Ага, прям так и мчатся, и мчатся. Интересно, а где живет Николай, а? Да. В деревне Савьяки Калужской области. Там живет и Игорь Дубровский, который нарисовал вот этот рисунок. Домик, а рядом дерево. Это, наверное, яблоня. Смотрите, а еще трактор с телегой. А знаете ли вы, что деревня Савьяки стоит на реке Протве, которая впадает в Аку? В этом месте Протва так быстро течет, что напоминает горную речку. Ой, сосновый лес, холмистая местность. Ой, одним словом, природа там наипрекраснейшая. Ой, наверное, Игорю и Николаю там нравится. Кому бы там не понравилось, Шунечка, интересно. А мне бы точно понравилось. Могу заметить, что и мне бы тоже очень... О. Ой, Здравствуйте, дорогие ребята! Здравствуйте, друзья! Здравствуйте, дядя Лёнь. здрасте. Здравствуйте, уважаемый художник. Хочу вам сказать, что ваша галерея мне очень понравилась. Спасибо вам. Не мне надо говорить спасибо, а ребятам за их рисунки. Спасибо вам, дорогие ребята. Спасибо. Ну, а теперь, пожалуй, я пойду, чтобы не мешать вашим занятиям. Мне тоже пора позаниматься кое-какими исследованиями. До свидания. До свидания. Ну, а мы с вами давайте-ка порисуем. А что мы будем рисовать? Да. Опять же лица, вернее, лицо. Ой, а чье лицо? Ну, допустим, мальчишки. Да, а какого? Мальчишка, который решает задачку. Дядя Лень, я догадываюсь, вы неспроста придумали рисовать мальчишку. Правильно? Само собой. Я хочу вам показать, как нарисовать рот на лице человека, который удивляется. Или, ну, я сейчас начну, и вы все поймете. Согласны? Согласна, Согласна, да. Итак, жил-был мальчик, которого звали Митя. Митя. Однажды Мите задали решить задачку. Вот давайте нарисуем Митю. Давай. Давайте.
Интересно, это была сложная задача или не очень? Ой, Зубочек, а для меня все задачи сложные. Да, даже такие. Ну, например, как было в корзинке одно яблоко, в нее положили еще одно. Сколько яблок стало в корзине? Ну, такую я, наверное, смогу решить. О. Дай-ка подумать, значит, 1 плюс 1 плюс... Так это получается 2. Ну вот, а ты говорила, все задачи сложные. Вот такой получился у нас Митя. А вот так я нарисовал его рот. Посмотрите, вот линия рта. Наверху губа. Видите, 2 треугольничка, а посередине ямочка. А у нижней губы нет такого, она более ровная. Верно, это наш Митя читает задачу. А сейчас я нарисую, как он удивится, когда ее прочитает. А чему он удивится? Может быть, задачка сложная, Наверное, ему не про яблоки задача попалась. а может быть, про ананасы. Вот он и удивился. Про ананасы я бы удивился. Вот так Митя удивился. Видите, как у него изменился рот? Да, видим. Видим. А что дальше было? Решил Митя задачку или нет? Не торопитесь, сейчас все узнаете. Сначала Митя удивился, а потом ужасно огорчился, потому что задачка оказалась очень сложной. Давайте это нарисуем. Давайте. Да, бедный Митя. Да, он, скорее всего, подумал, что ему никогда не справиться с задачей. Да, и что учитель ему из-за этого поставит 2. Да, тут бы любой огорчился. Что же ему делать-то? Неужели нет никакого выхода? Я думаю, что выход здесь один. Не бояться решать эту трудную задачу до тех пор, пока она не решится. Можно еще в учебнике посмотреть про такие задачи. Ну, чтобы узнать, как они решаются. Правильно, дядя Лень? Я думаю, правильно. Ой, Зубочек, какой ты умный. Ладно, это не я, это тетушка Матильда так говорит. Ну вот, наш Митя огорчился. Видите, как у него опустились уголки губ? И рот выгнулся, как будто дугой. Это очень печальная дуга. Как мне его жалко. Надеюсь, это не конец истории, дядя Лень. Конечно, нет. Митя не из тех, кто сдается перед трудностями. Сначала он огорчился, а потом собрался и принялся думать над задачей. Он ее решал и так, и эдак. И вдруг Что? задача решилась. Ура! Митя так обрадовался, что даже засмеялся. Сейчас я нарисую, как он засмеялся. Вот здорово! Я так рада за Митю! Я так за него переживала, так переживала! А я был уверен, что он найдет решение. Это почему? Да потому что дядя Леня сказал, что Митя не привык отступать перед трудностями. И это правильно! Это по-нашему, по-шишке-лесовски. А вот и Митя, победитель задачи. Видите, как он улыбается? Весело! Посмотрите на его рот и скажите, что в нем изменилось. Ну что, уголки губ поднялись вверх. Да, и опять рот выгнулся дугой, только в другую сторону. А? Это веселая дуга. Все верно. При улыбке и смехе уголки рта поднимаются вверх. А при огорчении... Опускаются вниз. Ну, раз вы все поняли, значит, нам пора заканчивать занятие и прощаться с ребятами. До свидания, мальчики и девочки. До свидания, ребята. Присылайте нам свои письма. Мы их будем ждать. А? Очень и очень ждать. Всего вам доброго. Храни вас Господь.